Добрый день, здравствуйте, уважаемые гости. Мы очень рады вас видеть всех в нашем малом зале Стерлитамакского театрально-концертного объединения Стерлитамакского государственного башкирского драматического театра. Сейчас в двух словах объясню, что происходит. Дело в том, что весной прошлого года у нас родилась такая идея провести режиссерскую лабораторию на 3 театра. Стерлитамакский русский, Стерлитамакский башкирский и Салаватский башкирский драматический театры. Мы с предложением обратились в Союз театральных деятелей, который откликнулся к нам. И вот появилась идея, организовалась такая вот лаборатория. Сегодня к нам приехало очень много гостей из города Уфы. Все они здесь. Если я начну их представлять, это займет отдельное количество времени, достаточно большое, поэтому я вам лишь скажу, что здесь есть представители большинства уфимских театров и наших своих театров, театроведы, режиссеры, журналисты, вот, а также уважаемые гости из города Москвы. Это театровед, кандидат искусствоведения, заместитель ректора и заместитель художественного руководителя Московского художественного театра по спецпроектам Павел Андреевич Руднев. А также с Москвы к нам приехала студентка театроведческого факультета РАТИ ГИТИС, это Ольга Шаркович. Ну и с нами вместе режиссеры с разных регионов. Вчера мы смотрели в Русском театре 3 эскиза, один из них был Салаватского театра и 2 нашего Русского театра. Сегодня вы увидите также 3 эскиза, 1 Салаватского театра и 2 нашего башкирского театра. Вот. Представляю первого режиссера, который сейчас представит вам свой эскиз. Это Артем Устинов. Он приехал к нам из города Самары. И он представляет эскиз по пьесе Рената Ташимова «Первый хлеб». Играют артисты Стерлитамакского башкирского театра. Также студенты колледжа культуры и искусства. Да, студенты также участвуют в колледжа культуры и искусства. Отдельно хочу попросить вас всех достать свои мобильные устройства. Вчера была уникальная ситуация. Я считаю, что на протяжении всего дня, а он шел с 12 до, собственно говоря, 8, ни один телефон на показе не прозвенел. Я надеюсь, что сегодня это будет, так же. Пожалуйста, отключите все свои мобильные устройства. Спасибо. Да, вот как оказывается бывает. И хочется предупредить, что в эскизе используется немного нецензурной лексики, курение, употребление алкоголя и но совсем чуть-чуть. Спасибо. Очень маленький город на очень большой реке. Эта река пронизывает весь этот город. И если пересечь этот город по реке, то сначала мы увидим частный сектор. Знаете, он более похож на деревню, нежели город. Дальше начинаются через ЖД мост грузовые токи. Ничего интересного. Так, что же у нас еще есть? Еще начинается набережная. Новая, красивая набережная. Голая набережная. А голая она потому что все столетние ивы срубили при реконструкции и заменили на декоративные кустарники. Знаете, это все, что есть интересного у нас в городе. Остальное только коробки. Бетонные коробки. Хотя нет, вру. В центре города еще стоит огромный памятник отцам-основателям. Это огромный черный шар в несколько этажей. Тоже ничего интересного. Вот. В принципе, и все. Люди здесь, хочу вам сказать, странные. Они сидят в своих бетонных коробках и постоянно грустят. Грустят, когда приходит осень, грустят, когда осень уходит. Когда приходит зима, им вообще пофиг. Когда наступает весна, они пытаются вспомнить какую-то, знаете, былую молодость, можно так сказать.
Но люди старые, они не могут ее вспомнить. И поэтому начинают придумывать ту молодость, которой никогда не было. По реке плывет лед, на льду плывет собака. Порода неизвестна, но скорее всего это лайка. Пса зовут Мальчик. Его так назвала бабушка Нурия. Знаете, я знаю, о чем вы думаете. Она недолго запаривалась над именем. Она вообще, по секрету сказать, недолго думает. Ну, потому что она старая, мудрая и умная. Поэтому ей думать много не надо. Вот и сейчас бабушка Нурия взяла и упала в колодец. А пес отчаянно рвется, лает и пытается нырнуть к ней. Но цепь ему не дает. Мальчик, не лай! Не лай! Не лай! Иди, мальчик, иди сюда. Иди в колодец, иди. Ван, ты в колодце, что ли? Это не я! Мам, тут бабушка в колодце. Вот не кричи! Не привлекай много внимания! Это я не для них же упала! Я так, у меня акция протеста! И я пьяный. Ты же сейчас там замерзнешь насмерть. Вылезай, или я сейчас нырну за тобой. Ныряй! Я тебя потом из колодца не выпущу, понял? И ни в какую точку ты не поедешь. Поеду, конечно, бабушка, вылазь. Я все равно поеду. Уже послезавтра уезжаю. Уедешь? Уеду. Тогда я отсюда не вылезу, понял? Все. Бабушка, ты что как на войне-то, а? Давай все, я за тобой ныряю. Ну почему тебя там? Нет, что тебе надо? Ну что тебе надо? Ну ехал бы ты в Питер, как все. Ну куда собрался, а? Все неудачники уже ехали. А что тебе надо там? Деньги нужны? Ну я ж тебе дам денег, не дам. Сколько тебе надо, а? Баб, Ну, мне от тебя ничего не надо. Ну только вылазь, там поди минусовая температура. Ты что, в школе учился, что ли? Какой минус тут? Вода заледенела бы. Плюс тут не холодно. Все, сижу и жду, пока ты с войны не вернешься. Вылазь, говорю! Что ты ругаешься? Я же бабушка моя старая, умная, вот сижу и жду. Да уезжай ты скорее, скорее уедешь, скорее приедешь. Много выпила. Достаточно, чтоб тебя тут дождаться. Все, я ныряю за тобой. Дань! Иди в дом! Иди! Брысь! Гости пришли! Какие еще гости? Ты что, дебил? Свататься пришли! Мам, я хочу невесту, чтобы ко мне свататься пришли. Ты что, дебил? Дебил? Да дебил. Ну все тогда. Зуля. А, запомни, да? Подожди, Зуля, а не Гуля. Мам, тут бабушка, тут она в колодце. Ты про бабушку ни слова. Но И скажи ей, чтоб она в комнату не заходила. А то опозорит нас. А если опозоримся, все. Казахи же не такие. До конца своей жизни будут нас позорить. Ух, они какие. пофиг вообще на казахов, тут бабушка в колодце. Зуля! Зуля! Ну что, это какой-то нонсенс. Казахи сватают за татарина. Тут и стало. Закрой колодец. Там бабушка, мама. Ты что, дебила? Там бабушка, мама. Доченьки. Надень рубашку другую. Эй, дебил. Бабушка, а? Ты жива? Жива. Неси к текилу. Я там под подушку спрятала. Бабушка, ты умрешь. Конечно. Но не сейчас. Ну давай неси текилу. Баня там все кредиты привели, что делать? Текилу говорю. Бабушка, я ныряю за тобой. Но это хорошо, хорошо.
хорошо. Если человек становится серьезным, это солидно. Наш старший сын очень солидный. Другие дети тоже. Вы понимаете, я о чем? Вы понимаете, надо себя вести солидно. Понимаю, конечно, солидно. Это главное, солидно надо себя вести. А вот наш сын взрослый, мужчина. А вы не поверите, он вполне солидный. Да. Я вижу, не очень солидно. Но это много растрат не требует. Надо женщину в дом. Она будет готовить, стирать, убираться. Готовить, значит, гостей много звать надо. Очень много гостей. У нас обычай такой. Мы приглашаем гостей в дом, режем коня. Почему у вашего сына русское имя, а? Она не русский, вообще не русская. Можно сказать, универсальная европейская. Даниэль, сколько тебе лет? 25. Надо же, 25 лет. И до сих пор не планировал жениться? А почему не планировал? Планировал. Просто все неподходящие были. Русские. А у меня подруги были. Дружат. А что дружат? А он говорит, подруги были. И друзьями. У него друзья такие. Какие друзья? Почему-то не женятся. Почему они не женятся? А почему не женятся? Конечно, это не солидно, да. Ну ничего. У нас 8 детей, 2 сына, 6 дочерей, 2 не замужем. Очень красивые. Галия, смотри, Зуля у нас какая красивая. Да? Да, очень красивая. Зуль, лапшички не хочешь? Я Гуль. Да? Доченька, ты очень красивая. А Зуля у нас учится в высшем учебном заведении, в институте. Лаборанткой. Гуля тоже. Что за институт? Радиоуглерод. Да, слышь, радиоуглерод. Здрасте. Я не опоздала. А? Познакомься, моя мачеха Нурия. Но, внимание, наш ответ. Нет. Что? Что у тебя в кружке, а? Чай. Даня, ты никуда не поедешь. Я сказала больная. Больная? У вас в роду больные? Нет, она не наша родня, она мачеха моего мужа, из нашего рода. Они вообще не родная. Так заприте ее, не выпускайте, если она больная. Мы так с трепетом относимся к ней. Это хрень, оказывается, трепет называется. Что вы делаете? Что вы делаете? Вы нам без настроения испортили. Может, нам вообще уйти? Давайте. Да! Я же сказала, она больная. Он никуда не уезжает. Не уезжает? Дай! Нет. Дай сюда. Нет, он меня слушается. Ты никуда не поедешь. Все. Никуда он не поедет. Это что происходит? Это что происходит? У нас у казахов с этим вообще строго. Не понимаю. Ну-ка дай сюда, что делаешь? Кто ты такая? Кто тебя будет слушать? Ты никто! Кто я? Я кто? Я кто? Кто я? Я кто? Наташа. А ты если уедешь куда-нибудь, я в колодец, все.
оттуда не выйду. Понял? Бабушка, не о том речь. Чё? Мы тут женимся. Чё? А? Как? Как женились? А? Ты чё меня обманываешь, а? Ты чё бабушку обманываешь? Нет, ну ладно, ты их-то обманываешь. Ну, а зачем ты меня-то обманываешь? Зачем? Бабушка, нет, бабушка, не обманываю я никого. Мы женимся с Гулей, да, Гуля? Золей же. Ну да, с Гулей, говорим, да, с Гулей. А я Гуля. Ну так женимся или нет? Мам! Мам, чё мам-то? Мам, женимся, да, чё Я нет? сейчас все правду расскажу. Так, Все правду. бабушка, помолчи. Валя! Он послезавтра уезжает! Дай, убери бабушку. Куда идешь на бабушку-то? Ты чё? Стой, женись. Значит, женись. Ой, молодец. Мартин! Женится он! Так, по залету! Вот так вот. Пошли. Понял? По залету? Золя, я ничего не знаю. Оля? Да мы с ним просто в клубе познакомились, а он нас довел подросток просто. И что? По залету, значит. Так он пьяный был, спал почти. Да мы в клубе последние остались. А танцевали. Думали, под утро подцепим. А он там один просто оставался. Да он уснул в машине. Ангел по залету. Так по какому залету? Мы с ним просто в машине ехали. И все? И все. Понятно. Я вас понимаю. Вы больную бабушку держите у себя дома. Вы, значит, добрые люди. Мы тоже очень добрые. Да. А Зуля у нас добрая, да? А если вам Гуля приглянулась, мы и этот вариант можем обдумать. Да. Кстати, где будут жить? У вас. У вас будут жить. Да. У нас так принято. Дети. Насчет детей. Дети должны быть. Дети, да. Детей мы любим. А потом, что хотят, то и делают, да. А мы будем резать коня. У нас обычай такой. Чтоб это солидно было. Раз по залету. Баб, терпи, вернусь, тогда и можешь убрать. Нет. А кто тебя туда пускает-то, а? Че они там совсем идиоты, что ли? Я не знаю. Сейчас кто может пойти, всех берут. Убивать? Родину защищать. Кого? Нет, ты хочешь туда, где смерть, что ли? Ну, где там убивают, там война идет. Нет, ты хочешь туда, где страх, а? А родителям когда скажешь? С поезда позвоню. Вот твой дед краской торговал. Но тогда все плохо жили. Нет, а мы-то хорошо жили тогда. Ни дня на советскую власть не работала. А мать твоя? Мать твоя, вот 90-е годы все же плохо жили. Все плохо жили.
А мы-то хорошо жили. Мы хорошо жили. Вот на оптовке этими торговала. Ангоровыми Кофтами из Польши. Польши, да. А отец твой вон вешенки выращивает, а ты продаешь. Тоже жизнь. Да. Ты чё, трус, что ли? Трус, что ли, Дань? Да трус. Трус ты, трус. Веселиться надо, внук, жить надо. А ты че не умеешь, Я что ли? трус. Ты трус. Ничего. Обещай, что пройдешь. Ну, обещай. Обещаю. Обманул. Да война, она никогда не закончится. Никогда не закончится. Да будет еще война. Да ладно. Я там тебя буду ждать. Ладно? Нет, вот смотри, а люди всегда чего-то боятся, да? Да? Всегда чего-то боятся. Боятся. Ха. Воевать не боятся, а? Дома рушить не боятся, а жить боятся. А че жить-то боятся? Че жить-то боятся, говорю. Пойду я в колодец. Я тебя там буду ждать, ладно? Вот пока ты не вернешься и не скажешь мне: «Ба! Я вернулся! Я больше не трус!» Ну, если вернешься. А есть еще текила? Привет. Ну все, ты попался по полной программе. Сам виноват. Нафига твоя бабка сказала, что я залетела? Так-то мы с тобой вообще не знакомы. Ну, извини. Нам, случайно как-то, она же не специально. Нет, она, конечно, специально, но так это ж не проблема. Ты им на палочку сыпни, хочешь, тест в аптеке возьму. Купила уже. Вот, Так я вообще-то залетела. поздравляю, ты папа. Ты папа. Че, офигела, что ли? Ничего не знаю. Родителям так сказали, и все. А если не женишься, то мой брат тебя убьет. Вариант. Не шучу я. Тебе же лучше будет, если женишься. Я паспорт взяла, сейчас в ЗАГС поедем, заявление подадим. Вот, возле дома в машине сидит. Если чего не так, он сразу тебя убьет. А это не шутка. Мы казахи, мы шутить умеем. Так это, я вообще-то завтра уезжаю. Ну, значит, теперь никуда не поедешь. А куда это ты собрался? Служить в горячую точку. Тебе тут сейчас будет горячая точка в одном месте, понял? Понял. Слушай, а ты где подцепила-то? Кого? Трипер. Ребенка где подцепила? Не знаю, не помню. Ну круто, а ты футболистка. Я Зуля. Ну да, не пуля, точно. Это шутка была? Нет. Я смотрю, не смешно. Так, все, собирайся, сейчас поедем в ЗАГС, потом к 5 часам приходи к нам домой. С роднёй будешь знакомиться. А вот подарки. Это мне? Что, дебил, что ли? Мне и моим родителям. Ты хоть работаешь? Так, помаленьку. У нас семейный бизнес, грибы выращиваем, продаем, а чё? Ничего, комната у тебя маленькая, а вон та чья. Бабушка. Так в ней и будем жить, а я сюда. А это плохая идея. А чё? Ну, у меня бабушка немного юмористка. Так это мы еще проверим. Ну все, давай, собирайся. Нормально только оденься, быстро только, понял? Что, поехали? А сейчас я только бабушке позвоню. Алло, бабушка, ты где? А на набережной где ты там? Можно с тобой заехать? Сейчас буду. Зачем бабку? Ну, как семья же.
Она там играет просто в баре. Она что, у вас еще и попрошайка? Да нет, музыканты просто выпьет, играет, любит музыку. И мы ведь так себе удовольствие там сидим. А ты что потерял в горячем точке, а? Тебе какую язык? Никакого дела. Тебе и так здесь горячо будет. Без точки. Ну все, давай, одевайся. Одевайся. Может, ты отвернешься? А еще что тебе сделать? У тебя тело красивое. У тебя тоже. Я знаю. Все мужчины от меня сходят с ума. Представляю. Как угорелые. Стой! Хлеб вкусный, да? Все. Мальчик! А тебе тоже все. А стой куда? Ладно. Хлеб вкусный. Хлеб-то я только хлеб ел, да? Съел уже. Я тоже хлеб только ел. Да, без хлеба никак, мальчик, никак. Я хлеб только ем. Все, сейчас как разгуляемся. Так, текилу-то дохлебаем. И будь... Что надо? Будь тебя! Маме скажи, вечером приду. Не дадут спокойно расслабиться. Да, нет, тут дело у меня, короче, Зуля это реально залетела. Ну не от меня, честно говорит, если не женюсь, то братья ее меня убьют, что делать? Веселиться надо! Веселиться! Убьют они точно. Бабу сверху, как вы их не вот так, вот шарашились, так они его отбреховали за то, что он как не телки клеился. До сих пор в больничке лежит, собрать не могут. Чё ты не понимаешь, что ли? Веселиться надо! Веселиться! Пап, спасай меня, они меня загасят раньше, чем я автомат в руки возьму. Он реально виноват. Сказал, Давай, мальчик! дернешься на трассу в лес и все, а эти жрут две, типа шутят он, а он не шутит, блин. Смотри, как они веселятся, смотри! Бабушка, ты подстава. Чё? ЗАГС поехал, заявление подавать надо, вроде зачитай. Правильно! А чё, тебе не весело, что ли, а? Ха! Ты задолбал уже. Веселье хочется, значит. Да, постоянно. Готовься в гости к 5, пойдем к ним Боянскую бери. Адрес смс-ки пришлю, поняла? Поняла. Ты только сильно кривая не приходи. Ты держи там. Да я всегда помню, что ты обижаешь. Я девушка, взрослая. Ах, мальчик, ты, ну чё ты тут? Ты чё так долго? Так, бабушку в гости позвал, мы же родственниками. Нет! Чё нет-то? Чё нет-то? Когда да? Ты ж больная какая-то! Девочка моя, я смотрю, ты-то не больная, нормальная. Какая же нормальная. Ух ты, а внучок-то тебя так мой любит. Вообще, да? Прям, говорю, тут как в первый раз. Да, этот удар, молния, шок, Шекспир, все там, все, любит тебя, несусветно. Может, ее? Кого? Ее? Не, может, ее. Да я косая чуть-чуть. Ее, наверное. Слушай, я люблю. Смотри, правда? Да, смотри, как смотри. О, как будто обосрался. Вот именно! Вот. Так все, давай, собирайся, жить. Пошли, времени нет. Да. Все, Давай. ждем. С Баяном, но, с Баяном. Ага. Вы играть на нем не будете? Ни разу!
кладбище. Да-да, знаю. Я там прикупаюсь иногда. После 11 там только продают это паленый коньяк. Ну чё, теперь мне скидку сделаешь, наверное, да? Оп! А чё ты, сосед, что ли? Это мой младший сын, Закария. У него, как и у вас, нету семейных ценностей. Какой-то странный. Мясо не ест. Психический какой. Давайте перейдем к делу. Насчет квадратов я беспокоюсь. Зуля мне сказала, что у бабушки побольше комнаты, да? Пусть молодые живут там. Не знаю. Нет. Она-то старая, как и неудобно. А что неудобно-то? Удобно же! Удобно! Совсем удобно! Это, только ребенка я как-нибудь назову. Дайте мне это право, понял? Галия, Чё? Галия. конечно, мы уважаем старших. Пусть она помолчит. Мы поговорим. Насчет имен, я буду решать. Если мальчик, мы назовем в честь прадедов. Жарлыхбай, Хасымбай, Калдырбай, Сиксамбай. А если девочка, то в честь меня. Нет. Алтынай. Если продать прадедов, то давайте в честь моего прадеда-то назовем. Ну это, Гибдрахим давай. Гибдрахим. Ай, ну ладно. Зульпиха. Зульпиха. Давай Зульпиха. Нет, а зачем казахским-то именем называть? И татарское имя тоже нормально есть, хорошее. Хайрула. Вот Хайрула. Жарбай. Ну, Калсанбай. Женобай. Матвей. а? Нет, ну Матвей, красивое имя. Да ну, еврейское какое-то. Ну да, согласен, перевод, простите. Нет, давай Гибдрахим. Сын будет Гибдрахим. Дочка будет Бибину. Давай Бибину назовем. Мне нравится Закария. Что? Ну, так, а может, Закария хорошее имя. Я согласен. Я не согласна. Это твой ребенок? Ну ты же сказал, что только до дома довез, а, сын? Что вы сказали? Что за балаган? Что вы сказали? Может, там... Нет, я ничего не понимаю. Турханбей! Так, на свои слова надо отвечать, Да что? Он ничего не сказал. Он ее только 2 раза видел в жизни. Да вы что? А я тоже свою жену 2 раза. Видел? Да. Так, пожалуйста, стоп! Писатель Турсуфа, как автомат. Пожалуйста, Зуля, да, мой сын Гуля, то есть Зуля. Ну что ты молчишь, ты говна наел, что ли, а? Он. О, Вот и разобрались. А по этому поводу песня. Довольно? Ладно, пофиг, вообще пофиг, все равно завтра уеду. Я тоже уйду завтра. А нет, прям сегодня уйду. Завтра приду. Вот, когда ты уедешь, я вот потом и приду. Не хочу я видеть себя на завтрашнем дне.
родился, счастливой была. Я думала, ты тоже счастлив. А ты меня обманул. Каждый день меня обманывал, а, внук? Да. А я завтра буду плакать. Ты уедешь, а я буду плакать. Громко буду плакать, много-много. Что все подумали, что я сошла с ума. Да, пусть все подумают. Или я постараюсь сойти с ума вновь. Наверное, постараюсь. Чтоб ты вернулся и увидел, что ты наделал. Когда эта советская власть развалилась, погромы пошли в городе. И мы с твоим отцом с Талгатом в Россию убежали. Все там оставили. Все оставили. И квартиру оставили. И я подумала, вот в твоей жизни этой войны не будет. Никогда. Нет, я знала, конечно, знала, что ты вырастешь, бросишь меня, уедешь. Конечно, уезжай. Хоть куда уезжай, далеко-далеко. Хоть на край света или там, хоть в Америку. Ну это твоя, чтоб жизнь была, сын, внук мой. Чтоб впереди только было счастье. Бабушка. Заткнись, говорю. Сядь и слушай, когда бабушка говорит. Ты меня обидел. Ты меня обидел сильно. А помнишь, когда ты маленький был? Тебя, мальчик-то, побили с этой соседней улицы, помнишь? И что твоя мать сказала? Что мать сказала? Иди дай сдачу. И ты пошел. Тебе наваляли там, да? Наваляли еще как. А потом мать тебе палку дала. Ты еще пошел. И тебе так наваляли, да? Ух! А потом мать что сказала тебе? Что мать сказала? Что ты говно. Что вы? И ты пришел ко мне и плакал, что ты лох. А сколько их там? 3, да? Да, 3. И мы вдвоем как пошли. Как наваляли им! Я прям правой рукой этого толстого. Помнишь? Меня еще милиция забрала. Ну, это не важно, конечно. Ну, зачем я это сделала, а? Ну, вот зачем я это сделала? Зачем? Потому что ты чудаковатая. Какой ты несчастный. Какой ты идиот. Сволочь такая. Да, иди. Ну, странная у меня семья, да? Да, обычная, ты такая же. Ну да. Ну ты понимаешь, что сатанизм какой-то происходит. Жалко, бабушка твоя сегодня так не спела. На набережной утром сходя, она там каждый день почти поет. А ты куда-то уезжаешь? Нет. Я слышал. Уезжаю контрактником. Зачем? А вот что она? Она что? Сама всю жизнь за меня все решала. Сама меня так воспитала. Там хотя бы все понятно. Говорят, беги, ты бежишь. Говорят, стреляй, я стреляю. Я не знаю, как тут жить. Зачем это все? Много зачем? Я теперь и виноват? Да? Сама ты виновата. Сама ты сволочь.
Чем мне теперь всю жизнь грибы эти гребаные продавать? Нет. А что тогда? И поэтому надо уезжать. Не знаю. Так, а почему? Потому что трус. А я не трус. Ну, по тебе и видно. Хочешь, докажу? Давай. Зачем? Я не знаю, я так хочу. Зачем это? Извини. Зачем это? Я не знаю, я думал, может, подумал, что ты мне понравился, а теперь... Ты... Нет. А зачем ты это сделал? Я не знаю, может, чтобы ты не уезжал. Зачем? Я думал, возьму сейчас и сделаю. Просто сделаю. Не Зачем? хочу, чтобы просто что-то происходило в жизни. Только не бей меня. Нет, если хочешь, можешь и ударить, не страшно. Господи, да фиг ты мне нужен, бить тебя еще. Кажется, я тебя люблю. Все, не кажется. Я люблю тебя. Представляешь? Тебе не надо уезжать. Я трус? Трус я? Нет, ты не трус. Ты совсем не трус. Разбегутся-то покойнички-то. Смотрите. Все раскатали. Хлебзавод построили зато. Да, мальчик? Хлеб будем кушать. Хлеб пекут там, на могильной плите. Да. Я тут лет 20-то не была. А где ты? Где ты? Дед! Где ты? Салимхан! Салимхан? Салимхан! Салимхан, слышь, нет? Слышь что? Нет. Салимхан! Короче, слышишь или нет, но ты слышишь. Понял? Все. Я что, виноват, что ли? Что тут вас расхватали? Господи, что они тут наделали, а? Да. А я виноват, что так долго я живу. Ты что, мало жил? Вот. Короче так, у меня план есть такой. Слушай, ну, мы с тобой мало жили, Салимхан. Мало жили. Так вот по истечению времени я тебя забыла. Да, скажи. Я рядом с тобой не лягу. Мне в колодец надо. Слышал? Все, услышал. Я, Салимхан, за тебя сейчас коньяк выпью, ладно? Че? Ты тоже хочешь? Ну, на. О, говёный коньячок. Да. Фу. Ну вот не мешайся.
Фомкин. Фомкин Семен Семенович. Так. Герой Советского Союза. Герой. Видишь? Да. Медали имеет, оказывается. Да. За оборону Киева. За оборону Кавказа. Герой. Вот ты сентября. Вставай, герой. Ох, коньяк падает. Ой, герой. Чё? Стой, не мешайся-ка. Раскатай костыля. Воевали. Они ж воевали. Защищали наше спокойствие-то. Да? Нет, я что-то не пойму. И где это спокойствие, герой? А? А где это спокойствие-то? Я что не вижу. Вы что там, ничего не видите, ничего не слышите, что ли? Там сверху что, вам ничего не видно, что ли? Ну, или снизу, да? Нет, в принципе, вы, наверное, внизу. Вы же там друг друга-то все перевели. Значит, вам наверх не положено. Да. Защищали нас ценой местечка в раю. Эх, герой. Мудилы вы. Герои. Ой. Даже памятник толком не стоит, господи. Так. Убивали людей и шли куда-то. Ай, знаешь что? Я тоже же носки связала, как ты на фронт отправила. Да, на фронт отправила, связала. И думаю, наверное, какой-нибудь там солдат одел мои носки, воюет, в окопах лежит, про меня думает, защищает меня, любит меня. Нет, может, конечно, мои носки не дошли. Не, а может, его уже убили, пока носки не дошли. А может, не убили, может, не убили еще. Кто знает-то? Я так и своим героем не встретилась. Да, герой. Салимхан! Мы с тобой встретились! И нахрена мы встретились? Кто это знает? Мало ты жил, мало. Все я сделала для того, чтобы тебе тошно было не помирать. Взял и помер. Прям посреди праздника помер. И оставил меня с этим. У него этот есть, придушный, это брат его. И с ним оставил меня. А это ему в голову как стрельнет. Говорит, беги! И побежал я. Бегу, значит, я бегу, а там навстречу толпа бежит ко мне. И кричат там, смерть, говорят, русским смерть! А я думаю, пиздец мне пришел, не русский. А потом этот говорит, он говорит, туда беги, туда. А я взяла и туда побежала. Ай, дурачок-то остался там. Чего он тут остался? Вот что остался-то? Дурак, жив был бы. А мы уже потом с Талгатом когда шли, с Талгатом шли на вокзал, я там вижу, представляешь, а у него-то голова на столбе прям голова на столбе у него вот так вот прям на меня смотрит, вот так. Да. Не хотела бы я видеть, но увидела. Ладно, хоть Талгат рано женился, да, не родился. Настопизили во мне эти герои, пойду я домой. Все. Война, везде война. Герой! И чё вот? Везде война! Кругом война! Чё вот защищали-то? Блядь, что? Господи!
я такая. Я просто пьяная чуть-чуть, ладно. Я так много не пью. Ну, вот. Форма проживания у меня, да? Такая. Ладно, лежите беспокойно. Простите, если что не так. Сейчас я вам коньячка маленько. Ноги. Ладно, извините, если что не так. Пойду. Пошли, мальчик. Хлеб надо. Телефон звонит, что ли? Мальчик, иди сюда. Телефон звонит. Дань, что ли, звонит? Давно не звонит. Стой, иди. Чей номер? Смотри, чей номер? А что, ты не видишь, что ли? Тоже слепой? Так, сейчас. Аля! Чё? Чё надо? Нет, зачем вы так со мной разговариваете? Ну и я ж старуха-то. Я говорю, я... Сколько? Сколько? Хорошо. Я привезу. Нет, отправлю. Ладно. Ну ладно. А вы им только не отдавайте его. Пожалуйста, не отдавайте. Я деньги... Да, вышли. А вы скажите, что вы убили? Вы скажите, что убили? Да. А я свидетельство о смерти сделала? Да. Я отправлю деньги. Сбербанк? Сбербанк? А что у вас там Сбербанк есть? А какой это город? Нет. Место? Да. А? Не бейте, пожалуйста. Нет. Дайте трубку. Трубку дайте ему, трубку. Чё? Нет. Пожалуйста, не бейте. Я же отправлю деньги. Я же отправлю. Мальчик! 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 Деньги! Много денег надо. Герой! Мальчика убивают. Не вставайте, пожалуйста. Не надо вставать. Герой! Там война. Там мальчика убивают. Там мальчика убивают же. Пожалуйста.